Черенки это X. Это на базе Диавели. Они хотели нырнуть в свое время в Америку. Вот это вот звучание. Дуже красиво. Это больше, больше стритовая посадка. У тебя ноги, ты сидишь на ногах можешь, ну, ты упор в ноги. А там ездишь, ну, спросишь меня, это по дороге к проктологу, там сидишь на булках. Понял, у тебя ногами вперед. Но больше под Америку делали их. Сиди, посмотри на нем. У него посадка совсем другая, но прикольная машинка у меня была такая, я быстро его продал. А что? Ну, Трошка дессонанс я, перед, я переделал, все равно стрит, поставил стритовую посадку. Но у него, луч, а, у него ножка, то есть. Да, Под ножки впереди. Авто вот, тут. Что, ну ну, ну мне, мне не по кайфу, кому-то по кайфу. Ну мне по кайфу. Например. Ну, серый. У тебя, значит, позвоночник крепче. На байке по-правильному, как бы, как будто бы правильно должен быть упор в ноги, а не в булке. Ну, кого-то, может, булки деревянные. Так оно же все равно будет в ноги. Не будет оно в ноги, ты на жопе сидишь. Я, я сижу на ногах. На том же Мотарде у меня упор в ноги всегда. Захотел, встал, захотел, сел. Ну, это весь кафе а упор ну, это в ноги. Вообще, это вообще, ты это, это что, это же это кафе это же ну, да. э, скрэмблер. Крутая штука, на самом деле. А зараз вони його відділять з Кремль в окремому підрозділяння. Уже давно, і у тебе віддільний мерч, віддільне все. А ну, в Європі підрозді... вони окремо продаються. В помагазині дукаті стоять віддільно, без мерч на них віддільний, Це кафе рейс. Да. Так, булки возить по місті, якщо не, не, не любиш швидко їзди, хоча я ці навалюють теж. Ну і вони універсальні. Бачу, от профіль резини говорить про те, що можна і до води виїхати, і по ну, таке. Была мысль вернуться на суперспорт, но я этого уже, на этой нагрузки не вывел, я уже, да. А, я, ты очень ты часто себя списываешь. я не я, за, не хочу за оч, я ездил, но... у меня были, были всякие хонды, встался, любил, но сейчас я уже не хочу, я хочу ровно сидеть. Хочу ровно, удобно сидеть. Что ты выбрал, какой стиль? По я буду ездить на гипромоторзе. А, ну, <связано> в принципе, да, такой самый дружелюбный, <связано> самый спокойный, ну, да? Удобно сидеть в любом случае, uh -huh. мне удобно. Он ну, узенький между машинами, между рядами помещаешься вообще. вин по рулю, напевно, наивуще. Да? Ну вот Мотар, только это другое. Он похоже на вот это. Только это больше такое. Это больше, ну, это вообще с одним цилиндром, это такая трековая машинка.